Доброго вечора, шановні добродії, доброго вечора, шановні земляки. Наша передача, як ви знаєте, не для байдужих людей. Я сподіваюся, і як завжди, сподіваюсь, на вашу доброзичливу увагу до нашої передачі і до наших гостей. Сьогодні я запросила взяти участь у нашій передачі відому людину, цікаву людину. Це керівник популярного інтернет-сайту Остров. Дуже знаєте, що є такий сайт, бо неодноразово були телефонні дзвінки і є листи. А от запросіть, будь ласка, до вашої програми когось із острова. Так ось С острова прямо yeah. к нам в студию приехал Сергей Гармаш. Он и руководитель сайта, и главный редактор сайта, и координатор проекта Патриотических сил Донбасса. И я думаю, Сергей, здравствуйте. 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 Я думаю, что... 30 минут будет достаточно нам с вами для того, чтобы и обсудить журналистские наши справы, как то кажут, но прежде всего хотелось бы поговорить с вами как с координатором вот, патритических сил Донбасса. Комитет патриотических. Комитета. Комитета Патриотических сил Донбасса. Я э, почему так говорю? Вот мы, вот этот проект, в котором, передача, в которой вы сегодня принимаете участие, ну, она уже, ну, месяц, месяц мы работаем ежедневно. И э, не то чтобы с удивлением, но мне было приятно слышать и понимать, что вот звонки и, теле, и письма говорят о том, что и участники передачи говорят о том, что все то, что происходит в нашей стране, в нашей стране, как маема и потому э, от того, что нема патриотичного воспитания у нас. Да, вы знаете, Поэтому в последнее вот, время даже слово «патриотизм» у нас было как-то как забыто, да, и не употребили. Чуть ли не ругательным <свист> было. Да, да. А да, какой сейчас патриотизм? О чем вы? Да. И вдруг вот, вот может <свист> быть, я уверена, что вот создавая этот комитет, вы как раз и думали о том, что ну пора, пора, пора. Ну я могу рассказать, как он вообще создавался. Да, да. То есть э, на митинге трагическом 13 марта, когда был убит человек на мирном митинге, мы собрались для того, я еще в качестве журналиста, в принципе, собрал людей для того, чтобы выяснить, почему так произошло, почему митинг не охранялся, почему не было, скажем так, ну, адекватной реакции, если, в принципе, можно было предположить, что пророссийские силы, показывавшие себя до этого захватом административных зданий и такими агрессивными действиями, могут прийти на этот митинг. И, вы знаете, оказалось, что нет в патриотических сил, проукраинских сил, не было единого центра вообще. То есть люди собирались на митинги через сообщения в Фейсбуке, ВКонтакте, в социальных сетях. Была куча каких-то инициативных групп, общественных организаций. А вот координации всего этого движения не было. И из-за этого, в принципе, получилось так, что люди, которые могли бы, может быть, уберечь или как-то охранять митинг, кто-то не узнал вообще о том, что митинг будет происходить, кто-то решил, что его отменили, кто-то пришел, но уже поздно. И случилась трагедия. Поэтому мы поговорив, тут же, как бы, знаете, эмоционально или спонтанно решили создать вот такой координирующий орган. То есть это не общественная организация, это объединение общественных организаций. И мы сейчас координируем свои действия, как бы, вот, и работаем в направлении именно патриотической Сил, то есть э, вчера был круглый стол, где приглашались и представители пророссийских движений, и там тоже есть патриотическое движение Донбасса. Да, угу. Но я уточнил, что мы в прямом смысле патриотическое. То есть, мы любим все-таки Украину. Угу. Да. Э, ну, говорить о планах. Наверное, же вы знаете, что вы будете завтра, послезавтра делать, как будете вовлекать. Я могу сказать, в этот... что мы делаем, поскольку да. да плана mm -hmm. говорить, это только Бог знает, что будет завтра и послезавтра. Mm -hmm. <связь> Нет, я имею мы... в виду, как я вы понимаю. будете вовлекать? Первое, что батаилизов? мы решили, mm -hmm. это отказаться от публичных акций. То есть мы не проводим публичных митингов сейчас, ну, пока ситуация такая напряженная, мы не хотим подвергать опасности наших сторонников. И, кстати, вот пользуясь случаем, я хочу обратиться и к нашим оппонентам, тоже отказаться от публичных акций, может быть, перенести все-таки вот наши споры, да, вот, идеологическую борьбу вот, на телеэкраны, там, на круглые столы, то есть пытаться mm -hmm. находить взаимопонимание и Общаться, а не бить друг другу морды, как у нас сейчас почему-то в последнее время происходит. Мы выпускаем газету, говорит Донецк, практически 100-тысячным тиражом. Мы... Собираем деньги и помогаем солдатам, которые вот передвигают, передислоцируют на границе Донецкой области как бы для отражения агрессии. Их часто бывает такое, что их просто бросили в степень. Там нет ни электричества, ни нормальное питание, ни ну, вообще никаких условий, даже одежды нет. Вот мы собирали спальные деньги, покупали спальные мешки и возили им. Мы оказываем помощь пострадавшим на том митинге. Мы проводили акцию Флаг Родины. И сами ночью вязали там 200 метров ленточки в цветах национального фрага флага повязали по, по Донецку, развешивали флаги национальные там на мостах и призвали сделать то же самое. И власть, и предпринимательские структуры, и многие откликнулись, и действительно после этого больше уже флагов национальной символики появилось в Донецке. Я думаю, что это очень позитивно для горожан, патриотично настроенных, поскольку они наконец ну, почувствовали, что все-таки здесь государство есть. Потому что еще две недели назад казалось, что нас бросили, честно говоря, и все, все ждали Путина, и как-то вот ощущение Украины здесь было очень слабое, а сейчас оно вернулось. Ну, мне не хочется думать о том, что вот это ну, временное, так сказать, созданное вот такой вот комитет, когда ну, хочется, чтобы как можно скорее жизнь наладилась, чтобы все было у нас хорошо. И тогда этот комитет будет не нужен, или все-таки вот. Ну, общественные вчера, организации да. люди остаются, в принципе, все так. те же. Поэтому нужна будет координация в этих действиях, комитет будет существовать. Если все наладится, как бы все будет замечательно, mm -hmm. хотя я думаю, что это будет не скоро, значит мы примем решение и его не будет. Ой, вы думаете, не скоро все-таки? А, наладится? Ну, я думаю, что... Ну, мы... давайте это будет вторым вопросом. А mm -hmm. первым, все-таки, давайте, вот хочу же все-таки к патриотическим силам. Mm -hmm. Очень хочется, и чтобы... Ну, мы воспитывали и подрастающее поколение, вот, в духе патриотизма. Что, на ваш взгляд, патриотизм? Как нужно достучаться до... С какого возраста нужно начинать об этом говорить? Вот вчера была наша коллега Светлана Еременко на эфире, она тоже об этом говорила, вот, о своей стажировке в Америке, mm -hmm. и она была просто, ну, как сказать, удивлена, поражена тем, как с самого раннего... с пупку, я кто скажет, на Украине, вот... Mm -hmm говорят о патриотизме, о любви к своей родине и, так сказать, ну... Не, ну мы же тоже, я еще в советской школе учился, и у нас в школе в советской тоже тогда учили было, любить да. свою родину, у -у -у -у. да. И, честно говоря, я удивляюсь сейчас, ну, вспоминая своих учителей, кстати, мою любимую учительницу по русской литературе и русскому языку, которая учила меня любить родину, и мою царство небесное Клавдию Петровну, классную руководительницу, которая тоже учила меня, у меня что-то осталось. Когда я смотрю на представителей пророссийских сил, которые зовут Путина, да, Путин, приди, то, честно говоря, у меня вопрос ну, или мнение, что все-таки не повезло, наверное, людям с учителями. Иначе как можно звать чужую армию в свою страну? То есть это однозначно война, да? Конечно. И люди зовут войну в свой дом И ради чего? Ради каких-то из-за каких-то обид на мифических бандеровцев или на э, Киев, который чем-то их обидел, хотя на самом деле, в принципе, не было здесь ни бандеровцев, ни, ни ущемления языка практически Ну, в Донбассе, по крайней мере, точно нет. Конечно. Ну, люди... порой, знаете, вот досадно слышать э, ну такие речи. Вот, да, действительно, нам помогут, Россия нам поможет. Э, вот э, так подождите. Не нравится Украина. Ну, собирайтесь. Нет, Может быть, не я да. не права. Так То не есть, не а что вы делали 20 на. лет здесь, 23 ну, года? Дело в том, что. Ну, во-первых, мы все это проходили в 1991 да. году. Помните, когда говорили, что Украина весь союз кормит, сейчас мы отделимся, будем самыми угу. богатыми и будем классно жить. Мы отделились. Великое государство разрушили, скажем так. Сейчас. У нас тяжелая жизнь. И то, что мы всех кормили, оказалось блефом. То же самое сейчас, когда нам рассказывают, что Донбасс всю Украину кормит. Это то же самое. Не дай бог какая-то действительно mm -hmm. там, э, ну, резкая федерализация да, вот с правом отделения, допустим. Это разрыв экономических связей. Это, ну, как бы это трагедия для всего региона будет. То же самое присоединение к России. Ну, нужны мы России. А потом, ну, я был в России вот этим летом. Я смотрел, да, Петербург, Москва живут замечательно. Ну да, но а Москва дальше? не Россия. Да, а То дальше есть еще что? Как бы вся Россия. Да, это... ситуация mm -hmm. очень тяжелая. Я сейчас не завидую крымчанам, действительно не завидую. Вот, и, во-первых, неопределенный статус, когда даже визу нельзя получить в Европу выехать. Во-вторых, ну, разрыв экономических связей. И в-третьих ну как бы все равно они пасынки будут для России, понимаете, все равно это предатели Родины. Как бы. Где-то оно в сознании у нас у всех еще со школы лежит, что да, люди, предающие свою родину, даже если они на нас работают, но они все равно. Я не хочу обижать всех крымчан. Я думаю, Конечно. что да, это все результат, скажем так, промывки мозгов. Это информационная война, которая ведется. И многие люди просто запутались. Почему я считаю, что не нужно было бороться за Крым, хотя многие говорят, что нужно было бороться. Потому что люди в Крыму действительно хотели в Россию. А насильно мил не будешь, знаете. Если люди хотят в Россию, то как бы счастливыми их в Украине не сделаешь. Пусть, пусть они поживут при России. Но люди хотели в Россию, подразумевая, что завтра... Сегодня в России да. у нас, так сказать, приняли все, все. завтра все жизнь станет лучше. Да. Но ведь мы же видим уже сейчас, вот сегодня информация была, наконец-то пенсии начали выдавать, и люди рассчитывали на то, что, как обещано, пенсии будут повышены. Да? А выдают, пересчитав на рубли сейчас. То есть людям казалось, что вот ну, завтра, завтра, так, как обещала правящая партия наша, покращение життя уже сегодня. Да, да. И что мы видим? Ну, я же говорю, ну, важно просто определять, где правда, где ложь, и не, не бросаться на вот эти сладкие обещания. Тем более нам, украинцам, по-моему, действительно, нас уже кто только нам не обещал, вот все, все, кто приходили к власти, обещали нам рай завтра, да, покращение уже сегодня, и его не наставало. То же самое, собственно, в России, ну, ниоткуда не может взяться, да. И там, ну, такой же режим, какой был у нас, который там золотые батоны да. там в холодильниках держали, да, или где там в шкафах. То есть к сожалению, власть, наша бывшая власть, и я не знаю еще, может быть, и нынешняя тоже, работала все-таки не на людей. И российская власть тоже, мне кажется, работает не на людей. Если она позволяет себе вот такие, втягивать, скажем, целые регионы практически в военную ситуацию, ломать жизни людям, поскольку все-таки ну, 30% в Крыму, да, 24% это русские и, по-моему, 14% татары. И они не согласны с тем, как бы вот с выбором России, как своей родины, да. И сейчас угу. этим людям нужно определяться, что уезжать, бросать все. Или, или жить в родине, которую ты не любишь. Это страшный выбор, я не завидую. А как вы считаете, ну на самом ли деле в общем детонатором стал закон о языке? Я быть, было считаю, бы спокойно, это. если бы я считаю, что законные языки – это только повод. Угу. А на самом деле, ну давайте смотреть, еще год назад да, мы ездили с вами отдыхать во Львов. Там, никто не боялся, в принципе, никаких бандеровцев, и их там нет. И не, и не бьют там за русский язык. Но ну, я по себе знаю, могу честно говорить. Ездили отдыхать в Лавяне, в Крым, никаких проблем не было. Все мы ездим кататься в Карпаты на лыжи. То есть была одна страна более-менее. Да? Да. Потом возник Майдан. Потом возникло вот это напряжение, и вдруг стали все врагами. Как? Ну как мы за три месяца были братьями и стали вдруг врагами? Я скажу как, потому что нас сталкивались друг с другом. Uh -huh. нас это та время... информационная война, которая. Я вы даже говорите, говорю не, да? о войне, не о войне, а о, о людях, которые были у власти, которые, которые стремились сохранить ее любой ценой. Uh -huh. Ведь если бы в первые дни Майдана Янукович просто пришел к людям да, и действительно наказал тех, кто избил студентов, они тогда действительно были мирные студенты ничего бы дальше не было. Ну, просто все бы разошлись. Но у нас был такой лидер, который считал, что он выше народа, что он царь. И он не собирался разговаривать ни с кем. И, в принципе, он же и в Донецке точно так же, когда здесь чернобыльцы голодовки объявляли. Никто же к ним не вышел, тоже и как бы не решил их проблемы. И, и постоянно, то есть наша власть считала, что она, наверное, не знаю, от Бога, и Бога за бороду держит, она к людям не опускалась. Угу. И из-за этого возникло вот это напряжение. Да. Но власть отделилась от людей, а значит, не, не, не власть и народ, да, она отделилась от людей, э, милицией внутренними войсками, мальчиками, вот этими пацанами, которые mm -hmm. стояли в форме и которые действительно на себя приняли весь этот удар. И в результате эти мальчики обозлились, Майдан начал обозляться, когда в него начали стрелять, людей начали похищать, убивать. Одна сила вызвала другую силу. То mm -hmm. есть нас планомерно сталкивали yeah. лбами.